Видите, как изменился рельеф местности. То есть у нас в Азбесте таких перепадов высот-то больших и нет. Не считая карьера, конечно. Но там это искусственное происхождение, а здесь природное. А так надо всем держаться? Да. Так, мы идем на ту сторону. И вот уже даже видим пещеру. Как настроение? Хорошо. Осторожно. Вау! А в эту пещеру пойдем или нет? В эту пещеру пойдем. Ау, Там вода. там вода, это река Пышма. Пышма. Помнишь, мама, как ты катался к деду? И еще я помню, смотрите, самое главное, на потолок. Да, Они посмотрите ведь на потолке. потолок. Они Видите, ведь какой на он потолке. гладкий. Они еще на потолке могут висеть. Нет, они тут светло. Они прячутся. А там тень кидают. Тут можно теперь встать. Вот, ехать. Так, бережем голову. Я не вижу ничего. Так, выйдем вот сюда. Подожди. Хотите под ноги что-то направить? Я не вижу ничего, потому что у меня фонарика нет. У меня все. Так, как называется специалист, который исследует пещеры? Спелеолог. Так что мы с вами сегодня спелеологи. Обратите внимание на стенки пещеры. Видите, они гладкие. Ага. Да? То есть, о чем это говорит? О том, что вода, которая выходила под большим давлением, перегретая, в результате того, что где-то внизу вулкан извергался, да, эта вода вымыла мягкие породы, известняк, и образовалась вот эта пещера. А когда она вымывала стенки пещеры, слышите меня? Так вот, здесь видны, сейчас мы увидим ракушки. То есть в стенках пещеры видны ракушки. Мы с вами сейчас посмотрим. Вот это вот ракушка древняя. Здесь в стенке. То есть она была потверже, поэтому вода ее Вот еще. не размыла. Да, вот еще одна. Точно. А вот это уже не ракушка, скорее всего. Это похоже на как бы ствол растения. Вот это? Да, да. А вот теперь достаточно большая редкость. Ракушка наутилус. Я сейчас заберусь и покажу. А вы сможете вот сюда вот встать и тоже увидеть ее. Глядите. Видите в стенке такой завиток? Да. Вот. Это ракушка наутилус. Мы зашли в пещеру с одной стороны, а сейчас с другой стороны выходим. Смотри тоже. Вот это ж тут был. Как просверлено. Да, но это какое-то растение или животное было, его вымыло. За долгие-долгие годы. Так, я тоже пролезаю. Вот такие, да? Тут тебе кадры сейчас выставили. А я видео снимаю для истории. Еще лучше. Так, подъем у нас с элементами экстрима. А мы все, что и больше никуда не пойдем. Чуете, какие просторы? Не, мы пойдем в красивое место. В красивое место пойдем. Коля!
Самка. Валишься. Говорят, что в день надо проходить 5 километров, а человеку с рюкзаком можно 3. Так что кто был с рюкзаком, свою норму сегодняшнюю сделали. Так нет, это опять-таки же это по прямой дороге. А. Подъем, спуск. Препятствиями, так что... Итак, господа спелеологи с завода Урал-АТИ, понравилось вам сегодня? А поедете еще со мной куда-нибудь? А теперь спросим взрослых. Ну и хорошо. никто не спрашивает. Ладно. Да. Спасибо администрации за то, что позволило нам насладиться уральской природой, поймать кусочек каникул. Да? Ура!